Всем привет, с вами Пиксел, мы продолжаем играть в игру под названием Зуба. Ну и что же, ребятки, у нас запустился ивентик, да, как я, в принципе, ожидал, только запустили его чуть пораньше, не вечером, а днем, так сказать. Ивент на 4 этапа, первый этап 45, ну вот дальше, судя по количеству гемов, которое здесь написано, я думаю, тут будет около 300 очков, потом опять около 300, и финальный этап, я надеюсь, что не будет 2000, а будет около 1000, чтобы мне хватило жетончика, ну, энергии, как сказать, жетонов, чтобы закрыть ивентик ради скинчика. Но опять же, здесь у нас есть бонус. Победи игрока, играя за персонажа Фэй с плюс 10 очками. Мы начнем на Орле это делать, этот ивентик, а уже в будущем продолжим на Фэй, как раз прокачаем ее на следующий уровень. Но это уже потом. Итак, ребятки, вот он наш орел. Взял ему бицуху. Конечно, можно было еще взять под третий слот, наверное, что-то другое, типа бинта, и играть какую-то выживаемость бесконечную, да, но я посчитал, что вот бицуха мне поможет затащить. Надеюсь. Все-таки орел 15 уровень, хотя надо бы ему 4 слот качнуть. Как же все не вовремя. Ну давайте пока после ивента качнем, в общем. Такие дела. Погнали, боец. У нас я даже не посмотрел, какие бои будут, поэтому просто сейчас ивентовые бои поиграем. Попробуем взять повыше рейтинг. Ну что на Орле, что в ивенте понабивать киллы. О, смотрите, целых 2 фей сразу в ивентовых боях, а? Отправимся... Ага. Хотел сказать, отправляемся в музей. Ну, мы-то отправляемся, да. Не очень быстро, правда, но отправляемся. Никса сейчас надо продамажить. Ай, какие же игроки. У меня, кстати, сейчас проблемы с пингом, я даже знаю из-за чего. Это мой косяк личный, но... Наверное, сейчас придется кое-что делать и исправлять этот косяк. Залетаем во льва. И минусуем его, потому что все-таки противник неприятный. Ну, видите, у меня тут какой пинг красненький, да? Это я косяк, конечно. Ну, забыл, бывает. Что уж поделать. Надеюсь, этот бой мы быстренько закончим. О, ботики ко мне тут пришли. Жаль, они мне не принесли киллов прекрасных, но принесли неплохие шмоточки. По оружию мы теперь сможем развалить многих. Я так думаю. Ну и, в принципе, потому что я уже 5 бицух набил, это дает мне хорошее преимущество. Главное, что пинг не подвел в нужный момент, в нужное время. Потому что это может быть, что подведет. Но, как видите, у меня орел без ботинка, поэтому особо далеко перемещаться не смогу. Ну, надеюсь, будет все красиво. Так, ну, что, противнички, опять же, где-то ходят. Мне стоит, наверное, все-таки остаться вот здесь вот. И покараулить аптечку по максимуму. О, любители бочек, как же я их ненавижу. Хорошо, что он без ботинка хотя бы играет. Иначе бы мне было весело очень за ним гоняться. Ну, просто жираф и против орла. Почти догоняй, кстати. Ну, вряд ли он убежит. Да, он не убегает. Это хорошо, потому что реально бесит просто люто, когда они, ничего не делая, вот пытаются играть в игру. Зачем вы так играете? Я не понимаю. Просто ничего не делаем. Драться не хотят. Зачем заходят вообще тогда в бои, нажимают кнопки, не понимаю. Точно, лишь кнопки не нажимают. Логично. Они просто заходят в бои и больше ничего не делают. Лучшие из лучших, как говорится. Так, ну что, у нас 5 противников осталось, которые непонятно где. Я не хочу аптечку, на самом деле, отдавать. В идеале сейчас, конечно, на нее кого-нибудь словить бы. И было бы вообще замечательно. Как же пролагало только что. Нет, я не туда посмотрел, уже 4 противника осталось. Блин. Крабик, конечно, опасный противник, но если я приземлюсь, тыкну под него капкан и закину весь урон, то он не сможет мне ничего сделать. Ловили суть, да? Имба против... Ну, игра... Имба, когда вы играете за орла, это вот использовать капкан после приземления, который в ближнем бою противника... Ну, если он против вас собирается драться в ближнем бою, конечно. Если он не собирается драться, то вы его использовать нет смысла. Но когда... Да блин, что ж так долго? Когда собирается драться кто-то против вас, то прям имба. Позволяет контролить, лишний урон наносить. По идее, даже можно нанести урон и ничего не получить в ответ. Ну, это прям идеальная ситуация, такую сложно реализовать. А вот и крабик. Что им движет? Вот лишь бы залутать аптечку. 0 мозга, просто 0. Как мне жаль этих ребят немножко, которые действуют вот так вот. Видите, прям лаги меня бустят. Лаги бустанули меня только что. По скорости немножко в полете. Или по дальности. Никси здесь бегает. Опять же, на что не рассчитывают, я не понимаю. Вот он убежал туда, и что? И что? И что? Акул... Блин, акул минусанул. Блин, это минус скилл получается. Я еще баян
ну, ботов, наверное, 3-4 убил, да? То есть киллов я сделал очень мало. Придется терпеть, пока этот акул вылезет. У меня выбора нету. Иначе я могу проиграть даже в этом бою. Так, ну что, этот гений еще не собирается выходить? Нет. Ну, придется терпеть. Ребятки, вы должны понимать, здесь по-другому никак. Если сейчас пойду туда с ним драться, он уйдет в воду, потом заманеврирует. И все дела. А мне нужно сейчас действовать правильно. Правильно, качественно. Ну, видите, он в воду собирается уйти. Но сейчас, когда война уже закончится, ему уже некуда будет ходить. И этот гений откиснет. Хотя он тоже может уйти в воду, по идее, в зоне. Но это чисто психологический маневр, то, что они в зону идут. Все, взлетаем. Этот гений играл без акула адреналина на акуле. Да. У меня нет слов, просто нет слов. 50 очков набили. Игра решила перезагрузиться, или у меня тут с интернетом какие-то проблемы, непонятно. Ну, в общем, ребятки, я сейчас уйду быстренько на перезагрузку, восстановлю. Ну ладно, давайте сначала продолжим. Посмотрим, что тут за второй этап будет на 300 очков, если не больше. И я уже тогда перезапущу немножко тут с инетом дела, чтобы был нормальный пинг. Так, ну что, лутаем сундучок. 10 тысяч монет, как говорится, бонусом. О, на Никса, на Никса. Красота, 18 жетонов. Давайте сбросим. Ну, Камилюка, камыш еще. 109... В смысле? А чё так мало? 190, посмотрите. И ивент еще, причем у нас, заметьте, 2,5 дня, да? 190. Вы помните, чтобы 435 гемов отдавали за 190 очков? Это капец странно. Очень. Ладно, давайте я быстренько перезапускаюсь. Ну и так, ребятки, мы продолжаем. Орел готов. И нет мой вроде бы тоже готов. Поэтому двигаемся дальше в ивентовых боях. Идем лутать, так сказать, следующий этап. Я думаю, мы сейчас как раз успеем залутать, если будут хорошие бои просто. Я не уверен, что на Орле сможем, но опять же, будет еще видосики по ивенту. Скорее всего, будем фейк качать и проходить. Ой, как мне лагает. Ладно, давайте сначала копье залутаем все-таки. Надеюсь, я успею. Блин, бота бы сейчас добить, но нет. Как всегда, вот. Никсик. Да. Как вам, а? А это он, получается, одной гранатой меня убил. Норм? 15 орел. Умер от одной гранаты скипи. Какой баланс прекрасный, какой прекрасный баланс. Как тут не сгореть, я не знаю. Нет, серьезно, это вообще нормально? Просто граната скипи шотнула орла. Практически фулл хп было. Я знаю, что он дробовиком еще выстрелил, но там дробовик не мог доставать, там дистанция была большая. Ну, больше, чем его радиус дробовика. Капец. Что-то я тильтанул немножко. Да. Ай, ладно, спокойно, не бомбим, не бомбим. Надо тащить. Конечно, бобер с центра ушел. Логично, с центра 4 бота, зачем их лутать? Логично, нужно уйти от этих ботов. Все равно пинг нормальный, мне все равно так идут. Чё бобер на меня агрится? Сейчас тебя убью. Китайский бобер какой-то попался. Китайская бобра. Ну, мне главное сейчас ботов залутать, потому что с них бицуха лутается, а бицуха это преимущество, а преимущество это преимущество. Да, именно так. Ну, а бицуха это, точнее, это сила. Бобра сейчас надо бы найти, все-таки добить, чтобы он мне не создавал проблем. Блин, какие фризы дикие. Что за приколы очень странные. Ай, просто полсекунды не хватило приземлиться раньше. Все разбежались, как неожиданно. Очередные соло-бои, когда все разбегаются. Ну да, ну да. Да, ладно. Надо тащить. Тащить только некого, а тогда надо тащить. За ботинка люб, ё-моё. Ой, бобер мне еще тут душит. Ах ты душнила, ну я тебя сейчас найду и уничтожу. Вот зря он ко мне пришел тогда. Блин, вот я хотел орла того добить. Нет, тут каждый по очереди в меня лезет. И душит. Ну ладно, мы тут лутаемся. Ну, как же ты задолбал. Ну что с тобой, вот что с ними не так? Чего они такие неадекватные? Берут, лезут, ничего не делают, умирают. И так по очереди. Хоть бы кто-нибудь что-нибудь сделал, ну серьезно. Ну прыгнуть там, вот кенгуру мог прыгнуть, кинуть 3 урона с оружия, да? Ой, как же душит, как же душный, а?
Вот ради чего он это сейчас сделал? Вот ради вот этого килла? Одного? Серьезно? Ой, ладно, давайте вот так вот сядем. Для чего сейчас бочка? Я не хочу использовать аптечку сейчас. Это первая причина. Это даст мне неожиданный мув, который позволит шотнуть кого-нибудь. Осталось буквально 3 противника. Из них это хамелеон с легендарным дробовиком. Но мне сейчас нужно очень аккуратно и адекватно среагировать. То есть я должен сразу буквально использовать свою аптечку, если будет серьезный противник. Если не серьезно, можно, в принципе, хилиться зубами вампира будет. Ну вот бинт ему хорошо смотрится. Вот по-любому что-то слот качнем и бинт оденем, чтобы была имба прям конкретная. Бинт, бицуха, зубы вампира и укол адреналина. То есть 3 артефакта на выживаемость, бесконечную хпшку по сути, да? Чтобы вас не шотнули все дела. И бицуха для урона. Ну и все, как бы, орел готов. Сделаем вид, что я боюсь змею. Это что только что пролетело? Все, отличный маневр. В итоге змея подумала, что я испугался. Но это будет сейчас беготня бесполезная. Ой, какие ж мы душные. А с двух сторон душат. Любители подушить. Ну ничего, сейчас хамелеон остался. Да. Подойти, закинуть 3 удара с оружия. Нет, это слишком сложно, мы умрем. Ой, какие они странные. Ну, причем у хамелеона дистанция преимущество против меня. То есть он может просто от дистанции сыграть и затащить. Но он этого не делает, он идет в ближний бой и умирает на 2 тык. Гений, гений. Ну что ж, ребятки, давайте еще один боец сыграем быстренько. Хочется мне все-таки еще один. Не то чтобы победку мне очень хочется, мне больше хочется киллов налутать. Но победка это чисто так. Я их делаю для того, чтобы рейтинг бустить, потому что, ну, слишком много времени уходит на буст рейтинга. Слишком. Персонажей дофига, и, короче, надо как-то балансировать, вот. Поэтому придется победки лутать. Если бы у меня было куча времени, я, наверное, не лутал бы победки, я бы отдавал 2 место. Ну, я не уверен в этом, но, скорее всего. Так, лутаем одного ботика, лутаем бицуху, и сейчас направимся направо, наверное, к мосту. К мосту. Не к мосту, а к... Вот, к куполу и к центру, к фонтанчику. Там, мне кажется, еще боты были, но это не точно. Я надеюсь, хоть что-нибудь такое смогу сейчас заполучить. Или нет. Легендарного бота заполучает у нас... Ну, блин, я не успею, да? Ай, мне бицуха нужна, а не ваша аптечка. Аптечку я и так с вас выжму потом. Обидно. Ну, кстати, вода меня выталкивает, это хорошо. Так, попробуем залететь сейчас в кенгуру. Забираем аптечку. Ну, они все разбегаются, ну, боятся меня слишком. Слишком я мощный орел. Плюс у меня какие-то фризы, но уже не из-за инета, это... Может, это противника фризы. Короче, ладно, неважно. Лук бы залутать себе получше, но... Тут Никс вроде кроет меня. Вроде убежал. Ну и ладно, убежал так убежал. Или в бочке сидит какой-нибудь из этих. Короче, противники, как всегда. Очень интересно за ними гоняться. Особенно, когда догнать не можешь никого. Прекрасно. Набиваем киллы, чё? Ага, а целый 1 килл набил. Жесткий. Они друг друга убивают. А против меня они, конечно, не дерутся. Зачем драться? Ну, точнее, логично, что им драться против меня не надо, но... Могли бы поумирать просто. О. Чё, жрачек, думал, я тебя не увижу, да? Какие мы опасны. Ой. Бачка Любы, как же они мне надоели. Бесит очень сильно. Тому сейчас помогли эти инструменты. Эта бочка ему сейчас помогла? Нет. Вопрос, зачем он ее носит каждый раз? Зачем он, точнее, инструменты эти носит каждый раз? Использует их, сидит в этих бочках, вместо того, чтобы драться учиться. Лучше бы драться ты умел, а не фигней страдал. Было бы намного лучше. Потому что когда умеешь драться, получаешь опыт во многих ситуациях, то становится намного проще играть против противников разных. Ну, я имею в виду персонажей разных. Там же каждый персонаж имеет свои особенности, поэтому... Это важно, уметь против каждого себя реализовать. Особенно против более высоких или даже более низких уровней. Потому что низкие уровни иногда могут и развалить. И тут надо как бы иногда думать. Красиво промахиваемся всем, чем можно промахнуться. Хилимся аптечкой.
И залетаем. Ну почему мне так везет? Почему он пытается убежать? Почему? Как же эти неадекваты бесят? Что он делал? Почему он не залутал аптечку? Почему он... Слишком много почему. Почему он подставляется под меня? Я не понимаю. Два Никса с двух сторон душат по очереди. Приятное, чё. Теперь три Никса с трех сторон. Нормально. Ну, надо держать дистанцию. Выбора не особо нету. Ой, бесит. Они просто упрыгивают. Минус Никс. Я думал, достану, там была возможность. Гений на Никсе, не туда прыгнул. Какая бедняжка на Никсе. Взял и не туда прыгнул. Печаль. Что он делает? Вы понимаете? Я не понимаю. Он сейчас в зоне умрет. Просто больное существо на Никсе. Просто нет слов. Нормально драться вблизи, используя... Ну ладно, вблизи ему было бы сложно, но все равно он мог намного лучше сыграть, если бы играл нормально. Но нет. Зайти в зону, сидеть в ней, пулькать меня своими пульками. Зачем? Я же мог просто отойти в правую сторону и сидеть там и ничего не делать. Короче, они такие неадекваты просто. Это нечто. Ну ладно, ребят, что получилось, то получилось. Такие вот бои. Вот такой вот орел. Стив. Тяжело, когда душные Никсы все забирают, все киллы и все остальное. Наверное, было бы лучше за что-нибудь другое поиграть. Типа с такого же Никса. Но у меня Никс высокий, ну, 2К рейтинг. 1200 рейтинг, да. Хотел 2К сказать. Поэтому на нем тяжело апать. Но попробуем, возможно, поиграем в этот ивент на Никсе. В принципе, за него круто киллы делать, но там противники будут сложные. Будет намного сложнее делать киллы. Такие дела. Это все. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Не болейте, не скучайте. Всем пока-пока.